Президент США Дональд Трамп заявил о поставках в Норвегию самолетов F-52, существующих только в серии компьютерных игр Call of Duty. Об этом сообщает Вашингтон-Пост. В ноябре мы начали поставки истребителей F-52 и F-35. В общей сложности у нас их 52, и часть мы поставили досрочно, сказал Трамп. Издание отмечает, что истребители F-52 существуют лишь во вселенной видеоигры Call of Duty, Advanced Warfare, а американская авиапромышленность не приступала к созданию боевых самолетов под таким номером. Заявление о поставках самолетов Трамп сделал в ходе совместной пресс-конференции с премьер-министром Норвегии Эрне Сольберг.